Такое бывает, кто-то стучится в дверь. А может быть он вернулся, мой любимый, хороший, стучится в дверь, стук в дверь. Сразу что? Да? Ах, да, какое-то такое состояние. Конечно, у нас сейчас по-новому звонит телефон. Может быть он, дорогой мой. Смотрю, мама, смотрю, папа. И так, знаешь, как будто, да, как бы ни о чем. Но дороже мамы и папы кто у вас вообще есть, правильно? Да, скажете. Легко вам там говорит сидеть. Поэтому давайте стук или звонок по телефону. Что, в какое состояние вас приводит? Это ты сама ждешь чего-то, конечно, ждешь стука, ждешь телефонного звонка, я не знаю, букет цветов ждешь. И вот твое ожидание, оно, конечно, настораживает то, что не случается с тобой. И, конечно, у тебя есть и апатия, и лень, и разочарование. Поэтому постучат тебе, постучат и позвонят. Верь в то, что ты ждешь, тогда случится.